Так, ну что, я продолжу. Может быть, еще отодвинуться. Потому что как-то, да, мощный получился костер. Вот так вот, да. В общем, скажем так, разговор велся вокруг передачи куклы наследника Тутти. Мне очень нравится эта передача, потому что там узнаются очень интересные факты. Передача о западных политиках, как происходит, как это дирижируется. Кто есть кто, скажем так. То есть моя позиция в том, что формат передачи очень интересный и имеет место быть. То есть там используются какие-то явно факты, например, с фрагментами интервью тех людей, про которых говорится. И, соответственно, какие-то менее, скажем так, как это сказать, там менее достоверные вещи, более желтые. Например, графологическая экспертиза, то есть экспертиза почерка того человека, то есть она уже выглядит, ну, достаточно вероятностно, скажем так. То есть там можно все что угодно говорить, там какие-то стилисты начинают обсуждать одежду, как человек одет, психологи, вот там позу не такую-то принял, вот свидетельствует о том-то. Вот это уже более выглядит как более какая-то желтая пресса, такой же менее очевидная вещь. А когда показывают, допустим, что человек это делал, что он говорил, ну, это, извините, это прямое доказательство. Ну, там, конечно, какую-то интерпретацию дают, но и без этой интерпретации какие-то вещи достаточно понятны на самом деле. А вот человек начал с этим спорить, оспаривать, что человек, скажем так, явно имеет научные степени и так далее. Такой достаточно авторитетный, скажем так. Я думаю, может быть, даже, ну, в рамках России точно. Вот. Ну, то есть ответ был такой, что, ну, передача там, не знаю, ангажированная и так далее. То, что она ангажированная, то, что она сделана в рамках, скажем так, пропаганды антизападная, ну, это и так очевидно. Сейчас практически все эти шоу делаются как раз в этом направлении. Но дело в том, что, то есть, вот эти факты, которые там показывают, их же мы не можем никак оспорить. То есть эти факты, они же есть. То есть вот, пожалуйста, прямое доказательство, это те же самые интервью тех самых людей. То есть это вот прямое доказательство. И, например, данные из биографии тоже мы это как бы мы же не можем это, скажем так, выбросить. Привет, ага.